Мама, все в порядке? А? Да, все хорошо. Мы за всем следим. Ой, спасибо. Я хоть покушала. Спасибо тебе. До завтра. Принеси беленького. Хорошо. Мявочка, хорошо, киса. Все, иди к своим сисечкам. Я пойду сейчас к ним, пойду. Как ты сказал? Ну, сисечки. Ну да, ну да, ну да. Ой, ой, свобода. Мявка, в следующий раз больше и больше ценить. Постараюсь. Постарайся. Ну все, девушка, что ты дергаешься? Все в порядке. Ты уж здесь охраняй их корм, хорошо? Да.